Ребята, всем привет, с вами я, Ван Бро, и со мной сегодня, к сожалению, никого нету, я нахожусь в своем прекрасном новейшем домике. Этот дом я построил сам, ребята, недавно, так сказать. Ко мне вчера приходили друзья на новоселье. Мы вот там наверху, так сказать, пили чаю. Вот, и смотрели футбол по телеку. Вот, ребята. Ну, давайте я вам сейчас проведу небольшую экскурсию по своему домику. Этот домик там, так вам скажу, очень прикольный, очень красивый и очень большой. Итак, давайте начнем с первого этажа. Вот, значит, ты вот пришел, вытер ноги, снял обувь и дальше пошел гулять. Здесь можно еще снять одежду на вешалке. Также тут у меня вот выключатель и включатель тоже, кстати. Здесь сервер. Кто заходил в мой дом, так сказать? Ну, пока что тут только я. Вот, ребят. Я сейчас сижу за столиком. Здесь у меня кухня, так сказаемая. Здесь вот у меня миксер стоит какой-то, комфорка, шкафчики вот. Значит, кран, раковина. Такая вот, эта вот доска, ножи всякие и вот такие вот бокальчики. Также холодильник, в котором, к сожалению, пока что ничего нет. Но он большой и он очень классный. Вот, ребята, тут у меня тортик печется, я его скоро кушать буду. Также здесь у меня аквариум с рыбками маленькими, но прикольными. Также, ребят, теперь переходим на второй этаж. Здесь у меня тоже включить свет в коридоре, выключить свет в коридоре. Здесь у меня самая любимая туалет, блин. Садишься и сидишь. Вот, значит, здесь у меня душ. Можно принять душ и вытереться. Вот. Также здесь у меня еще раковина. Вот раковина чуть-чуть забагованная, но ничего страшного. Все равно раковина. А вот здесь, ребята, за этой шторкой моя спальня. Здесь у меня вот такая шикарная кроватка, тумбочка, на ней будильник. Также это столик туалетный. Здесь не спрашивайте, для кого кольцо, поэтому... Ладно, я пошутил. Вот здесь у меня ноутбук, я на нем смотрю фильмы, всякие видяшки, то есть все, в общем... У меня здесь комнате ноут. Также здесь у меня шкафчики стоят вот такие. Ну и свет, конечно же. Вот, ну все, вот включаем свет и... Теперь поднимаемся сюда. Это, ребята, третий этаж. Здесь у меня можно включить вентилятор и включить чуть-чуть светильничков. Также можно включить основные светильники без вентилятора. Ну, здесь жарковато бывает, поэтому сейчас включу вентилятор. Также здесь снова такой же аквариум. Здесь холодильник, чтобы вниз на кухню не бегать каждый раз, а просто подошел, открыл, взял, что тебе надо, и дальше пошел с пацанами рубиться, смотреть футбол по большому вот такому, ребята, телеку. Таким шикарным столиком. Вот. Также, ребята, здесь у меня вот такой вот балкончик. Чтобы в мою комнату никто не заходил, я сюда установил кодовый замок, так сказать. Но я им сам не пользуюсь. Я его просто на всякий случай установил. Вот. Здесь у меня, вот, как видите, стоят вот такие вот камеры, объективчик. Ой, я чуть не упал, мне было страшно. Вот, ребята, вот такая вот тут высота, но у меня вот тут грядочка стоит хорошенькая, почти что засеянная, так сказать. И вот у меня задание от мэра, надо сделать, убрать грядки, но это все я за один день, конечно же, сделать не смогу. Ладно, ребят, это еще не все, это еще не все. Вот, ребята, еще одна комната. Но, так сказать, это переход в другую просто часть моего дома. Вот здесь вот открываю по Face ID, так сказать. Вот здесь, чтобы выйти код, ребята. Чтобы войти мое лицо, так сказать. Вот так. Ребята, это студия, где я создаю свои ролики. Вот так вот надо, где я стою, влог снимаю, что-нибудь, ребята, рассказываю вам. Здесь у меня всякие документы по работе, но вы на них внимания вообще не обращайте. Вот эти вот стопки бумаги, это все идеи для роликов. Вот также здесь у меня комп, я тут вот снимаю видеоролики на этом мониторе, здесь открываю все делаю, а тут, так сказать, монтирую, мачусь. Вот так вот, ребята. Вот такой вот у меня компьютер, ребята, вон там что-то даже внутри есть.
Вот, ребят. Также, ребята, здесь у меня стоит такая вот большая пристройка к моему столу. Здесь у меня стоит телефончик, на котором я принимаю какие-нибудь важные звонки. Здесь у меня стоит ноутбук для исключительно моей работы. Моей работы, где я зарабатываю бабло, так сказать. Вот. А вот здесь, ребята, самое важное, это кодовый сундук. Угадайте, что в нем хранится. И правильно, ребята. Камера, монитор. Как же без этого, так сказать? Давайте посмотрим, допустим, вот первую камеру. О, а вот я стою, ребята. Вот, всем привет. Всем привет, ребята. Всем привет. Вот, привет, привет. Привет, ребят. Вот, привет, привет. Вот. Это вот, если что, вот эта вот камера первая. На, как бы, в доступе просматривается все остальное. Все, комп мы выключили. Включили, выключили. Ну все, ребята, давайте выходим отсюда. Ой, не то. О, господи, я весь код напутал, ребята. Вот такой вот код, ребята. Никому не рассказывайте. Будет обидно. Открываем лицо по лицу, по Face ID, так сказать. В принципе, все, ребята. Я окончил свою экскурсию. Пора идти на работу. К сожалению, у меня мотыги нет, но у меня есть моя зарплата. Мне это подарили на новоселье. Вот, Житель Шоп, лавка Житель Шоп. Здесь можно купить мотыги себе. Вот, я себе куплю алмазную сразу же мотыгу и куплю себе жратвы немножко. У меня еще 47 изумрудов осталось. Это очень даже хорошо. Давайте сейчас закончим выполнять работу вот на этой вот грядочке. И отметим ее в списке. Как видите, эта деревня отреставрированная. Она очень хорошая. Ее недавно реставрировали. Вот, ребят. Поэтому эту деревню я не обижаю, ничего с ней не делаю. Мне она очень даже нравится. Вот, я в ней поселился. Купил, так сказать, вот себе тут вот земельный участок. И теперь спокойненько живу здесь. Тут бродят жители всякие. И бывают даже мне грядки топчут. Вот после реставрации, кстати, открылась вон там вон недавно грядочка. Вот, поэтому надо будет обязательно ее сделать. У меня тут чуть-чуть посевов. У меня совсем чуть-чуть посевов на сегодня. И сегодня я, наверное, успею только одну грядку, к сожалению, сделать. Но это нормально, поверьте мне. О, господи, здесь опять кто-то что-то стоптал. У меня вот есть еще семена свекла. Давайте вот так вот посадим свекла и пшеницу. Вот так вот все ровненько, смотрите, красивенько. Все, ребят, давайте отметим свою первую грядку в списке. Осталось еще 6 грядок. Капец. Давайте тогда хотя бы сделаем вот эту вот грядку, посадим на нее хоть что-нибудь. Кстати, кто не знает, что это за здание, ой, ну мне неприятно сюда заходить. Ой, шприцы. Это, ребят, помойка, короче. Ну, тут не очень приятно находиться, поэтому я отсюда выйду. Вообще не знаю, в чем мэр решил грядку рядом с помойкой делать, но нормас, сойдет, пусть тут будет. Тут просто раньше стоял дом, его снесли после реставрации, потому что там никто не жил. И решили построить здесь, так сказать, грядочку. Вот здесь вот мы, ребята, сейчас спустимся. Блин, ладно, ребят, давайте поработаем чуть-чуть в ночную смену. Я хочу просто выполнить свою работу побыстрее. И, наконец-то, вот освободиться и ждать, пока это все вырастет снова. Потом снова отмечать эту свою работу, что сделано, что не сделано. Как только я закончу все грядки и отправлю, так сказать, отчет мэру, то тогда я получу свои заветные денежки. Оплатят мне полстака изумрудов. Ну, в принципе, это нормально, согласитесь. Для зарплаты, так сказать. Что-то факела тут нифига не освещают, согласны, ребят? Вот, так, давайте отметим в нашем списке. Вторая грядка готова, ребята. А сейчас, ребята, думаю, нам уже надо пойти, так сказать, в наш дом, чтобы ложиться спать. Вот, здесь тоже вводим, так сказать, код наш любимый. Вот, все, ввели. Зайдем в дом, ребят, сейчас. Ну все, ребят, давайте сложим в сундуки. И я, наверное, посплю и включу запись снова. Все, давайте.
Ё-моё, что происходит, ребят? Ой-ой-ой, надо все уже в чувство приходить. Что произошло, блин? Уже утро, ребят, капец, жесть. Будильник что-то не зазвенел мне тут. Я нормально выгляжу. Вроде бы, да, нормально выгляжу. Так, ладно, ребят, сразу же думаю, пойду сейчас на работу. Фермером, сказать. Ё-моё, что такое стало? Не-не-не. Надо умыться, ребят, надо чуть-чуть умыться. Так, включаем водичку. Так, немного воды берем. Все, я пришел в чувство, так нормально выгляжу. Вот так вот. Да, нормально, все, погнали, ребят, отсюда. Все, ребят, я пошел вот сюда. Ребят, кто не понимает, я сейчас иду, так сказать, вот на эту вот грядочку, чтобы ее уже выполнить тоже. И сейчас у меня по такой тактике буду действовать, буду выполнять всякие такие вот грядки маленькие, а потом буду выполнять побольше грядок, их тут, по-моему, 3. Одну я уже, ребята, из них сделал, так сказать. Давайте это полностью засадим просто пшеницей поле. Вот сюда, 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 сюда. Кстати, ребят, по поводу сериала «Зомби-апокалипсис». Съемки ведутся каждый день, ребята, но я, к сожалению, не могу пускать их каждый день. Слишком плотный будет график иначе. Просто я, ребята, очень устаю монтировать данные видеоролики зомби-апокалипсисом. Снимать их тоже очень тяжело, надо готовиться ко всему этому, заходить на карту нам нужно, выбирать нужный сервер, там, то все, ребят, поэтому, ну... Кстати, ребят, я забыл отметить 3-ю грядку в своем списке. Сейчас уже, наверное, отмечу 4-ю. Так, обязательно, ребята, подбираем, что у нас тут водичка упала. Так, давайте засадим морковочкой тут полностью грядочку. У меня морковка есть. Я кушать хочу сильно. Как видите, ребят, мне надо покушать срочно. Я вот сейчас закончу работы чуть-чуть своей и, так сказать, поем. Так, уже минус 4 грядки, осталось совсем немного. Грядка, так сказать, за моим, ну как его называть-то, офисом, да, вот офисом, моей пристройкой. Ее тоже надо обязательно сделать. Она очень важная, несмотря на свою расположенность. Она очень важная, ребята. Каждая грядка сейчас для меня важна, потому что за каждую грядку я получаю бабло, деньги. Я сейчас приду домой, вот, наверное, и вот поем, вот жестко прям хочу есть. Поэтому надо будет обязательно, ребят, покушать, когда приду. Я вот только о еде сейчас и думаю, поэтому так часто говорю: еда, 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 еда. И да, ребята, мы сейчас отмечаемся, и у нас осталось совсем чуть-чуть. 2 грядки, и я так и знал, то, что вот это вот, эти вот 2 большие остались. Теперь мы сейчас их, ребята, с вами доубираем. Будем совершенно свободны на весь день. И, так сказать, будем свободны на еще много дней. У меня будут выходные. Когда я заканчиваю делать грядки, у меня все, выходные начинаются. У меня просто все эти дни апает зарплата. Я считаю, что это самая хорошая работа, которую я просто себе нашел в вакансии. Убираю я это все дело очень хорошо, стараюсь. Блин, затоптал грядку, это очень плохо. Вот, ребят, я очень стараюсь все это делать, так сказать, с душою. Все эти грядки чуть ли не с душою. Вот так правильно сказать. Делаю. Сюда посадим, пожалуй, морковочку. Сюда еще пшенички. И, ребята, ура! Осталась последняя грядка. Это 7-я. Вот она, 7-я, последняя грядка, самая, ну, не самая большая, она 3-я самая большая грядка, которую я убираю. Вот, давайте сразу же засаживать, чтобы дело шло побыстрее, потому что я очень хочу есть, уже очень хочу закончить эту работу фермером.
И надо будет потом пойти к мэру и прислать ему фотоотчет. Ну, точнее, не фотоотчет, а список отчет. Он мне его каждый раз выдает и говорит, все, выполни вот это вот, вот это вот. Он может мне дать не 7, не 7 грядок, может дать 6, может вообще дать 4, может 5 дать. Я вообще вот понятия, ребят, не имею, сколько он мне может дать. Если он меня уважает в тот день, то даст, конечно же, естественно, 5. Точнее, даст 5. От силы 4, возможно, может быть. Будет тогда у меня лайв день, так сказать. Я его быстро выполню, и все, и пойду отдыхать. Все. И так до следующего задания от мэра. И, ребята, все. Я могу поставить ее перечеркнутую, но если я поставлю не перечеркнутую, это очень хорошо. Вот, все задания, ребята, от мэра выполнены. Вот, тут можно тоже увидеть. Сейчас мы, ребята, пойдем к самому мэру. Мэр живет, благо, рядом с моим домом, и я уже настолько устал, что даже бегать не могу. И сейчас быстро схожу к мэру и отдам ему вот эту вот бумажку. Мэр, тук-тук-тук, извини, что не поставил. Блин, ну его, как всегда, нет на месте. Ладно, потом отдам ее. Главное, что я могу спокойно отдыхать, потому что все эти клеточки заполнены и все грядочки сделаны. Вводим наш с вами код и поставим картошечку, ребята, сейчас варится. Но для начала сложим все это дело вот сюда вот в сундучок. Вот так вот. И еще я бы хотел бы, ребята, взять говядину одну. Даже нет, 3, наверное, возьму. Сейчас пожарю их и потом включусь, ребята. Так, ребята, все готово. Пожарю, так сказать. Садимся, ребят. Садимся, ребят, и кушаем. Также, ребят, вы можете заметить то, что я себе еще чаек заварил, чтобы запить, так сказать. И дальше я съем еще один жирный стейк. Ой, все, я наелся. Спасибо. И чайком максимум. Все. Я точно наелся. Наверное, мясо положим в холодильник. Это надо сходить на помойку, выкинуть. Так, вот у меня помойка. Ну, в принципе, не так долго бежать. Оп. Все, ребята. Она в помойке. Знаете, что еще могу выкинуть за это? Короче, ребята, все. Ой, блин, я ее случайно достала с помойки. Она все. И вот. И все. Она теперь в помойке. Все, ребята. Вводим секретный код 131385. Ввели код. Ну и давайте ложиться спать. Что за звуки? Кто по ночам в двери стучит? Кто по ночам там в двери стучит? Ну нафиг. Ребята, это кто? Я никого не заказываю, я никого не жду. Так, ребята, у меня же есть камера видеонаблюдения. Я же его могу отследить. Так, знаете, куда я лучше заберу с собой? Я, пожалуй, заберу сейчас в свою комнату. Эта шторка, кто не знает, закрывается. Сейчас я ее вот так вот закрою. И буду сидеть в своей комнате, не открывая ему дверь. А сам буду смотреть на камеру монитора, что там происходит. Сколько я помню, это должна быть, наверное, какая-нибудь 14-я камера. Нет, ребята. Не 14-я. Может, 5-я. Да, ребята, есть 5-я. Ребята, я нашел камеру нужную. Ребята, посмотри. Да ё-моё, что происходит?
Ребята, вы посмотрите, у него в руках ствол. Во. Ёк-магарёк, что этот человек хочет от меня? Он весь в каком-то черном костюме. Он от меня поворачивается. Так, ребят, надо другую камеру подключить. По сути, шестую. Нет, не шестую, давайте четвертую попробуем. Да, ребят, четвертая, yes. Какой-то весь в черном костюме. Так, странно. Странный тип, ребята. Надо что-то, надо что-то делать. Так, ребята, я должен позвонить. Я должен позвонить своему другу. Он должен что-то знать, он должен что-то видеть. Так, ребята, давайте позвоним. Братан, алло, привет, быстрее, ко мне какой-то хрен стучится. Я его вижу по камерам видеонаблюдения. Не сможешь прийти? Ладно, все, давай пока. Так, ребята, мне никто не поможет. Хотя, знаете, у меня есть тут одна штучка. Ой, вот там дождь пошел, капец. Вот тут есть одна штучка, ребята, в этом сундучке. Вот, смотрите. Во. Боевой нож. Вот. Ребят, как вы думаете? Идти его загрохать, нет? Пишите свои варианты в комментариях. Грохать, не грохать, грохать, не грохать. Ребят, давайте, пишите, пожалуйста, напишите мне. Я не знаю, что мне делать. Кто-то пишет, иди грохай, не грохай, не грохай. Он тебя убьет, у него ствол. Блин, ребята, большинство, конечно, за то, чтобы я пошел грохать. Ну ладно, ребята. Во имя своей жизни, так сказать. Давайте, надо спрятаться. Получай, гад, получай! Получай! Что тебе надо от меня? Получай! Фу! Я тебе не дам ничего сделать, гад! Ты мне никогда ничего не сделаешь! Поверь, я сильнее тебя! Я тебя Ё-моё! Ты меня отталкиваешь! Я тебя все равно уничтожу, рано или поздно! Ребята, мне удалось выхватить у него этот пистолет! На! Ребята, все. Все, ребята. Так, все, давай, поплавай там в речке. Ну все, ребята, он теперь в речке. Я его туда сбросил. Блин, капец, ночка была. Очень страшный, блин, так вам скажу. Теперь у меня есть ствол. Правда, в нем мало. Хотя не сказать, что мало, но нормально патронов. Что за придурок, ребята, стучался. Он такой страшный. Мне было очень жутко страшно. Но я знал то, что вы всегда были со мной. Ну ладно, ребята, я думаю, мне пора заканчивать этот видеоролик. Ну а вы ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и пока. Увидимся в новых замечательных и крутых роликах. Всем пока!